Всем привет! Сегодня такая Каризма приехала, не первой свежести, 96-й год. Короче, видим, все разобрал. Система как в Рено. Или в Рено система, как с Mitsubishi. Короче, человек поменял вот эту гранатку на новую. Ездил там кому-то, не знаю точно. Короче, на пластиковый хомут поставили вот такой вот. Он не держит нифига. Вот, все болтается. Маска все поулетала. И, говорит, начался стуки. Сейчас, минуточку. Короче, после этого начались стуки. Говорит, стучит, говорит, вообще неизвестно что. Говорит, все, скажем, раз больше. Ну вот приехал ко мне. Приехал ко мне из-за того, что эти же мастера ему сказали, у тебя, скорее всего, умерла опора амортизатора, то бишь стойки. Он поехал, купил опору новую, говорит, мне приезжает, говорит, поменяй, говорит, у меня стучит. Я раз, я говорю, дружок, у тебя, я говорю, закусывает стук при повороте, вот это что идет. Видим, чашка сгнила полностью, и даже не видно, вот так, да? Вот так лучше. Вот. Она все сгнила, говорит, а можно что делать? Я говорю, можно на новую поменять. Вот, и дальше, говорит, у меня, говорит, вот едешь, говорит, и она тук-тук-тук-тук-тук, все сильнее и сильнее. Проехали. Я говорю, да у тебя что-то, я говорю, с русом внутренним. Поднимаем, короче, кручу его, а он у нас палка вот так вот гуляет вверх-вниз. Ну и с закусыванием таким. Я говорю, вот у тебя причина. Я говорю, он говорит, а что надо делать? Я говорю, разбирать, смотреть. Вот и разобрал. Ну вот и видим. Да, на триподе. Два подшипника стоит, а третий у меня в руках. А иголок нету. Стопора нету. Вот. А что получилось? Скорее всего, ребята, когда меняли, не стали разбирать отсюда, полностью вытаскивать. Они его выбили отсюда с этой стороны. И получается, трипод вышел из зацепления отсюда. Ну а дальше потом вставляли. Видно, вставили так, забили так, что ну, иголки поулетали. И вот он ехал, все стучал, и до поры до времени, пока вот этот вот, как говорится, подшипник, да, там роликовые подшипники, а тут просто подшипник. Он выскочил и начало молотить. Хорошо, вовремя приехал. Сейчас будем что-то гамзить. Пробовать будем. Получится, не получится, не знаю. Что-то... Вот. Каждый раз надо увеличивать, чтобы все работало. Ну, вот это все в грязи, в говне. Ну ладно, сейчас помоем. Я понимаю, что они ничего не стали, потому что там все в говне вокруг. Так, почистил сколько мог. Сейчас получше сделаем. Я думаю, будет все в ажуре. Ладно. Будет что снять. Сниму. А, не, еще сниму. Он говорит, когда машина едет, ну такая она вот, ничего страшного. До 96-го года еще нормальная. Говорит, едет, говорит, я, говорит, не понимаю, говорит, у меня, говорит, машина, говорит, гуляет вправо-лево. Говорит, ее не удержать. Говорит, я говорю, а что делали? Он говорит, рычаг вот этот варили. Видим, да, весь сгнил. Они вот так вот обварили. Здесь не до конца, здесь все уже отвалилось опять. Здесь надо вот обваривать заново. Ну, короче, вот так вот обварили. Я говорю, а что еще делали? Говорит, ну не знаю, говорит. У меня, говорит, колеса, говорит, стали, говорит. Ну, говорит, не видно. Короче, вот так вот стоят. Опускаешь машину. Это тоже самое вот так вот. И уходит в это вовнутрь, а то наружу. Ну, вот ручник наш. Вот, видите? Тут все обломано, сломано. Этот ручник не работает. Я говорю, да, конечно, где он будет работать? Весь механизм обломан, сломан. Короче, вот такой вот автомобиль. Вот. Ну, как бы еще более-менее сохранился. А то приезжали такие, что... Ну, вот видим, что с рычагами. Приезжал такой, что ужас. Короче, здесь вот... Ну, ерунда все. Ладненько, а будет что интересного снять, заснимем.
и покажем. Всем пока.